السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмиллахи рахмани рахим. Азур говорит, в своей прошлой пятничной проповеди с использованием слов Всевышнего Аллаха я рассказал о целях поста в месяц Рамазан. Всевышний Аллах изрек, что целью поста в месяц Рамазан является богобоязненность. В этой связи я представил вашему вниманию отрывки из некоторых писаний обетованного Мессии мир ему, в которых он рассказал о путях обретения богобоязненности. Он рассказал о том, каким образом мы можем обрести эти пути. Обетованный Мессия мир ему по-разному раскрыл эту тему ради того, чтобы она проникла в наши сердца. Для того, чтобы это можно было увидеть в каждом нашем деле и поступках. Однако богобоязненность невозможно обрести, если отсутствует нравственность. Многие люди могут совершать добрые деяния со страстью, однако совершать их постоянно под силу только богобоязненному человеку. Обетованный Мессия мир ему, повествуя об этом, изрек: для богобоязненного человека недостаточно только поклоняться Аллаху и выполнять свои обязанности по отношению к людям. Вместе с этим он должен быть нравственным человеком. Его нравственность должна быть очень высокой. Он способен оказывать влияние на других посредством своей высокой нравственности. В другом месте он изрек: нравственность – это признак праведности человека. Затем, рассказывая о целях верующего, Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал о том, что человеку всегда следует являть собой красоту ислама. Это можно сделать только тогда, когда человек, поступая богобоязненно, проявляет высокую нравственность.
तकवा के बहुत से अज्जा हैं। उज खुद पसंदी, माल हराम से परहेज और बद अखलाकी से बचना भी तकवा है। जो शख्स अच्छे अखलाक का इजहार करता है, В этой связи Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: богобоязненность состоит из многих частей. К богобоязненности также относятся удерживание себя от высокомерия, самолюбования, безнравственности и отказ от недозволенных вещей. अखलाक का इजहार करना ये तकवा है। Враги становятся друзьями, когда человек выказывает высокую нравственность. फरमाते हैं अब ख्याल करो कि ये हिदायत क्या तालीम देती है। Всевышний Аллах изрекает: इस «Отражай зло тем, что наилучшее». कि अगर मुखालिफ गाली भी दे तो उसका जवाब गाली से न दिया जाए। Подумайте, чему учит это наставление. इसका नतीजा ये होगा Этим Всевышний Аллах желает, чтобы мы не бранили человека в ответ на его брань. शर्मिंदा होगा, Следует выказывать терпение. सजा से बहुत बढ़कर होगी। Результатом этого будет то, что противник признает ваше превосходство и сам же устудится. यूं तो एक जरा सा आदमी अक़दाम Это наказание выше того наказания, к которому вы можете прибегнуть в случае мести. का तकाजा और तकवा का मंशा ये नहीं है। Обыкновенный человек может довести это дело до убийства. जौहर है कि मोजे से Однако человечность и богобоязненность этого не желают. मोजी इंसान पर Какой же драгоценностью является высокая нравственность? फरमाते हैं किसी ने क्या अच्छा कहा है फारसी में कि लुत्फ़ुन Ведь она может оказать огромное влияние на порочных людей. बेगाने शब्द Некто очень хорошо сказал об этом: оказывая милость, дабы чужой стал своим. शामिल हो जाएंगे। बस ये वो असूली बात है जो हमेशा हमें पेश नज़र रखनी चाहिए कि अपने हर Одним словом, мы должны учитывать это правило. करते हुए अच्छे Каждое наше деяние должно основываться на богобоязненности. फिर इस बात की मजीद वजाहत फरमाते हुए कि अखलाक से क्या मुराद है और इनका मकसद क्या हो। Затем Хазрат обетованный Мессия мир ему раскрывает тему нравственности, рассказывая о том, каким примером является для нас нравственность человека. क्या है Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: теперь следует поразмыслить о том, какие вещи необходимо и спрашивать. इंसान को इंसान बनाता है। Во-первых, это нравственность. अखलाक से Она делает человека человеком. कोई सिर्फ नरमी Не следует думать, что нравственность – это только добрые отношения между людьми. अखलाक इंसान को इंसान बनाते हैं। Хулк, нравственность, и халк, сотворенное, являются двумя разными словами. और खल्क दो लफ्ज़ हैं जो Эти два слова имеют разные значения. गलत करते हैं। Халк – это то, что сотворено внешне, например, уши, нос, कान नाक волосы и так далее. सब खल्क में शामिल। Все это включает в себя слово халк. बातनी पैदाइश का नाम Хулк – это то, что относится к духовному творению, а также ко всем тем духовным силам, которые отличают человека от животного. यहाँ तक कि अकल फिक्र वगैरह तमाम कुव्वतें खुल्क ही में दाखिल हैं। फरमाते हैं Все это включает в себя слово «хулк» до такой степени, что оно объединило в себе такие свойства, как разум, мысли и так далее. तो फर्ज करना पड़ेगा Посредством хулка कि человек исправляет свои человеческие качества. वो अदा न करता हो या मुकर्रर ना हो। Если у человека нет обязанностей, то гипотетически какая обязанность должна ему вменяться? गधा है या क्या है। Разве обязанность осла или обязанность какого-либо другого существа? Когда у человека изменяется хулк, то в нем остается только его внешний облик. अल्लाह अखलाक ज़रूरी है। Например, когда разум человека разрушается, он становится одержимым. इंसान की रह जाती है। Он зовется человеком лишь по внешнему облику. जो असल इंसानियत है वो ख़त्म हो जाती है। Одним словом, предназначением нравственности является снискание довольства Всевышнего Аллаха. मारी जावे तो मजनून Это можно увидеть в поступках посланника Аллаха, सूरत से ही इंसान мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. इंसान ज़ाहिरी सूरत Поэтому нам необходимо стремиться прожить свою жизнь согласно примеру посланника Аллаха, से इंसानों में мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. बस
अखलाक से मुराद खुदा ताला की रज़ा जोई Нравственность является фундаментом. Если он треснет, на нем невозможно будет построить здание. अखलाक वो हैं Нравственность выкладывает один кирпич на другой кирпич. क्या चाहता है Если один кирпич будет положен криво, то вся стена станет кривой. Как об этом было прекрасно сказано, если строитель положит первый кирпич неровно, то вся стена будет выложена неровно, даже если ее вершина достигнет плеяд. जोई का हसूल है इसलिए ज़रूरी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तर्ज़ ज़िंदगी के मुवाफिक अपनी ज़िंदगी बनाने की कोशिश करे ये अखलाक बतौर बुनियाद के हैं Одним словом, вам следует внимательно выслушать эти слова. बना सकते अखलाक Я наблюдал за многими людьми и убедился в том, что они проявляют щедрость, हो जाए однако вместе с этим они очень быстро приходят в ярость и приносят страдания. रिश्ते अव्वल चूँ नहत मैं Некоторые из них бывают кроткими, но в то же время они бывают очень скупы. हमार पहले ईंट ही टेढ़ी लगा दे Некоторые из них в состоянии ярости избивают людей палками до потери сознания. В них отсутствует кротость и смирение. फिर आप फरमाते हैं Согласно моим наблюдениям, некоторые из них обладают покорностью и смирением, अक्सर आदमियों को однако они очень трусливы. और गौर से मुतालिया किया है कि बात सखावत तो करते हैं बड़े सखी हैं लोगों को देते भी हैं लेकिन साथ ही गुस्सा पर और जूद रंज भी होते हैं गुस्से में फौरन आ जाते हैं बाज़ हलीम तो हैं लेकिन बखील हैं बड़े हलीम हैं नरम मिजाज हैं लेकिन कंजूस हैं बाज़ गज़ब और तैश की हालत में डंडे मार मार कर घायल कर देते हैं मगर तवाज़ो और इनकिसार नाम को नहीं बाज़ को देखा है कि तवाज़ो और इनकिसार तो उनमें परले दर्जे का है मगर शुजात बिल्कुल नहीं है या तो गुस्से में आ गए तो इनकिसारी और तो आजी कोई नहीं अगर इनकिसारी और आजी दिखाएंगे तो फिर जहाँ बहादुरी की ज़रूरत है वो खुद Рассказывая о нравственности посланника Аллаха, फरमाया कि ये мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, फिर Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек, अखलाक के बारे में आप फरमाते हैं самый высочайший и совершенный пример был явлен посланником Аллаха, फरमाया мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. खलुक़ नज़ीम Он был совершенен во всех аспектах нравственности. और ज़िंदगी के हर मैदान में Поэтому относительно его величия было изречено: «Воистину, ты, несомненно, обладатель высокой нравственности». अपनी ताकत और बसात के मुताबिक चलना हर मोमिन В одно время он удивлял людей своим красноречием. आ В हज़रत другое время он более всех проявил пример огромного мужества на поле битвы, где воевали при помощи мечей и стрел. यानी से एक ग्रोह Проявляя безграничную щедрость, он одаривал людей золотом величиной с гору. बयानी है Проявляя кротость, он прощал даже тех, кто заслуживал смертной казни. एक वक्त आता है Одним словом, пример посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, показанный нам Всевышним Аллахом, आते हैं был бесподобным и совершенным. हिल में Его пример подобен огромному и величественному дереву. छोड़ देते हैं Находясь в тени этого дерева, अल्लाह सल्लल्लाहु человек в состоянии удовлетворить все свои нужды посредством всех частей этого дерева. दिखा दिया Его плоды, цветы, кора и листья обладают огромной пользой. एक बड़े अजीम शान दरख्त की है जिसके साए में बैठकर इंसान उसके हर जुज से Повествуя далее о его мужестве, Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: на поле битвы самым мужественным человеком считался тот, кто находился рядом с посланником Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Поскольку посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, सबसे всегда находился в самых опасных местах. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास होता था Свят Аллах, каким же величием он обладал. होते थे Было время, когда он обладал таким количеством коз и овец, которым не обладали даже правители Рима и Персии. कि आपके पास इस कदर भेड़ बकरियां И थीं все это богатство он подарил одному из неимущих людей. आपने वो सब एक साइल को बख्श दी Каким образом он мог бы одаривать людей,
если бы он не владел этим богатством? क्या बख्शते? Как можно было бы доказать, что он прощал людей из числа неверных в Мекке, заслуживающих смертной казни, имея возможность наказать их, если бы он не обладал властью? बावजूद मगफिरत इंतकाम के बख्श सकते हैं। Он простил даже тех, кто подвергал очень жестоким истязаниям его самого и его сподвижников, बख्श दिए। как женщин, так и мужчин. जिन्होंने सहाबा कराम Когда они пришли к нему, он сказал им: और मुसलमान औरतों को «Нет упрека над вами сегодня, я простил вас». जब वो सामने आए तो आपने फरमाया Если бы он не имел таких возможностей, то каким образом он был бы способен проявить такую высокую нравственность? अगर ऐसा मौका ना मिलता Это величие было присуще только ему. फाजला हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क्यों कर जाए? Назовите хоть один вид нравственности, которым бы он не обладал आप फरमाते и हैं который не был бы на высочайшем уровне. जो आप में ना हो और फिर बदरजा गायत कामिल तौर पर ना हो। बस ये वो कामिल नमूने हैं जिनके बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया कि इस रसूल के Одним словом, это те совершенные примеры, относительно которых Всевышний Аллах изрек: मुताबिक «Следуйте этому примеру изо всех своих сил». Вам следует проявлять усердие в этом деле. Не следует говорить о том, что вы не сможете следовать этому примеру, поскольку посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, проявил наивысший пример. काफ़ी नहीं Всевышний Аллах изрекает, что вы должны следовать за ним, जो बड़ा आला नमूने का вы должны проявлять усердие в этом деле. पैरवी करनी है। В этой связи Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: अपनाने का हुक्म दिया है। «Пучина неверия, поглотившая сердце человека, никогда не удалится, пока человек не станет молиться и проявлять усердие, как об этом изрек Всевышний Аллах. कि जब तक इंसान Воистину, Аллах не меняет того, что с людьми, пока они сами не изменят того, что с ними». गुमराह जो दिल पर पड़ जाता है, То есть Всевышний Аллах не удалит из общества всевозможные бедствия до тех пор, пока само общество не проявит стремление удалить их. Как возможно изменить положение без проявления мужества и смелости? Это является неизменным обычаем Всевышнего Аллаха, как Он об этом изрекает. फरमाया है कि इन И не найдешь ты никогда для обычая Аллаха перемены. मावे अनफुसिहिम। Одним словом, касается ли это нашей общины или какой-либо другой общины, यानी खुदा ताला невозможно изменить нравственность без мольбы и усердия. दूर नहीं करता है जब तक खुद कौम उसको दूर करने की कोशिश। Затем Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал, что нравственность можно исправить, तो क्यों करते? даже если она сильно испорчена. फरमाते हैं ये अल्लाह ताला की एक ला तब्दील सुन्नत Но для этого, как об этом было ранее сказано обетованном Мессии мир ему, следует проявлять усердие. बस हमारी जमात В этой связи он рассказал о двух школах мудрецов. तब्दील अखलाक उसी सूरत में कर सकते हैं जब मुझे Обетованный Мессия мир ему изрек: वरना मुमकिन नहीं है। в мире мудрецов существует только две школы, которые учат способности изменить нравственность. बात को बयान फरमाते हुए Первая школа признает, что человек способен изменить нравственность. अगर इस्लाह Вторая школа признает, что человек не способен изменить нравственность. Однако дело в том, что при этом не следует проявлять лень, а следует проявлять стремление. इसके लिए मुजाहिदा करना पड़ता Только в этом случае возможно изменить нравственность. है। हुक्मा के नजरियात भी Сейчас мне вспомнился один рассказ, в котором речь шла о том, चाचा फरमाते как к известному греческому философу по имени Платон пришел один человек. एक तो वो है Он встал у ворот его дома и попросил разрешения войти. और दूसरे वो हैं जो ये मानते हैं कि वो У Платона было правило: он не позволял войти человеку, пока ему не описывали черты лица этого человека. और हाथ По описанию внешнего вида он узнавал характер человека. सीना दिखाओ Его стражник обычно описывал черты лица людей, которые приходили к нему. फरमाया कि मुझे इस मुकाम Выслушав описание физиономии этого человека, Платон сказал следующее: है कहते हैं «Скажите этому человеку, что я не могу с ним встретиться, поскольку он обладает низкой нравственностью». आदमी आया और Когда этот человек услышал такой ответ Платона, он обратился к стражнику и сказал: कि जब तक आने वाले का «То, что ты сказал в отношении меня, является правильным. न कर लेता था
но я оставил свою низкую нравственность и исправился. На что Платон ответил: это вполне возможно. После этого он разрешил этому человеку войти и с большим уважением принял его. Ошибаются те мудрецы, которые утверждают, что нравственность изменить невозможно. Мы видим, как многие государственные служащие берут взятки. Однако затем, после своего искреннего покаяния, они не обращают внимания даже на предлагаемые им горы золота. Повествуя об исправлении нравственности, Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрек: человек в своей жизни сталкивается с тем периодом, когда его тело ослабевает. Это и называется старостью. В этот период у него ослабевает зрение, нарушается слух. Почти каждый час его тело приближается к невыполнению своих жизненных функций. Также вы должны помнить о том, что старость имеет два вида – естественную и неестественную. То, о чем было упомянуто выше, относится к естественному виду. Неестественным видом старости является то, что человек не проявляет беспокойства в связи с той болезнью, которая им овладевает. Эти болезни ослабляют человека и несвоевременно приводят его к старости. Так же, как эта система функционирует в физическом плане, она существует внутри нас и в духовном плане. Если человек не старается изменить свою низкую нравственность на высокую нравственность, то его нравственное состояние приходит к полной деградации. Изучение священного Корана и слов посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, ясно подтверждается то, что для каждой болезни можно отыскать лекарство. Однако, если человеком овладеет лень, то он может обрести только погибель. Если он проживет свою жизнь беспечно, подобно немощному старику, то каким образом он может спасти себя? Одним словом, сегодня Всевышний Аллах создал все средства для удаления этой лени. В этот месяц каждому из вас необходимо обратить внимание на исправление своей нравственности, грехов и слабостей. Если человек, имея такую возможность, не сможет исправиться, то в этом случае он достигнет преклонного возраста и затем умрет. Таким образом, он предстанет перед Всевышним Аллахом без богобоязненности. Для того, чтобы обрести нравственность, необходимо покаяние. В этой связи Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрек: в действительности, покаяние является той важной вещью, которая помогает человеку обрести нравственность. То есть, высокую нравственность можно обрести только посредством покаяния. Покаяние предназначено не только для того, чтобы просить прощения за свои грехи. Покаяние необходимо и для того, чтобы обрести высокую нравственность. Она совершенствует человека. То есть для человека, который желает изменить свою низкую нравственность, является обязательным иметь твердое желание принести искреннее покаяние от всего сердца. Следует помнить, что покаяние имеет три условия. Без соблюдения этих трех условий невозможно обрести истинного покаяния, которое называется искренним покаянием. Первое условие на арабском языке называется иклаун, то есть следует удалять от себя все скверные мысли, которые возбуждают плохие качества.
Все дело в том, что мысли оказывают сильное влияние на человека. Ибо до совершения какого-либо поступка мысли предварительно описывают картину этого поступка. То есть до начала любого дела человек в своем уме представляет картину этого. Одним словом, первым условием покаяния является удаление от себя скверных мыслей. Например, если некий человек имеет незаконную связь с женщиной, то ему, прежде чем принести покаяние, следует мысленно представить себе лицо этой женщины в мерзком виде. Следует представить в своем сердце все ее плохие качества. Ибо, как я уже говорил, мысли оказывают очень сильное влияние на человека. В сказании о святых людях я прочитал о том, что они были способны видеть человека в образе обезьян и свиней. Словом, каждый видит то, что он себе представляет. Следует разрушить в себе те мысли, которые приводят человека к скверным наслаждениям. Все это относится к первому условию. Второе условие носит название «надам». Это означает то, что следует проявлять чувство стыда. Сознание имеет силу предупреждать человека о каждом плохом поступке. Однако несчастный человек не пользуется этим. Одним словом, следует проявлять чувство стыда при совершении греха и порочных поступков. Следует считать, что эти наслаждения временны. Следует знать о том, что эти наслаждения будут уменьшаться с каждым днем. Человек оставляет все мирские наслаждения в преклонном возрасте, когда его силы ослабляются и становятся бесполезными. Если все эти мирские наслаждения и удовольствия исчезнут из жизни человека, что он может обрести взамен? Тот, кто устремляется к покаянию, является счастливым человеком. В первую очередь, он создает в своих мыслях образ удаления от себя всех скверных мыслей. Когда вся эта грязь начнет удаляться, ему следует проявить чувство стыда. Ему следует проявить чувство стыда за свои поступки. मैंने सूफियों के तज़किरों में पढ़ा है कि उन्होंने तसव्वुर को यहाँ तक पहुँचाया कि इंसान को बंदर या खंजीर की सूरत में देखा। गरज ये है कि जैसा कोई तसव्वुर करता है वैसा ही रंग चढ़ जाता है। बस जो ख्यालात बद लज़्ज़ात का मुझे Третье условие называется азм, то есть в будущем ему следует принять твердое решение больше никогда не возвращаться к порочным поступкам. Когда он начинает проявлять в этом постоянство, Всевышний Аллах дарует ему возможность истинного покаяния до такой степени, что из его сущности начинают удаляться все порочные поступки, и их место занимает высокая нравственность и добродетель. Это и будет считаться победой в обретении нравственности. Ради этого Всевышний Аллах дарует ему все силы, поскольку это является делом Всевышнего Аллаха, ибо он является наследником всех сил и могущества, как об этом изрекается, вся сила целиком принадлежит Аллаху. Человек по своей природе рожден слабым, ибо человек создан слабым, и это действительно так. Следовательно, для того, чтобы обрести поддержку силы Всевышнего Аллаха, человеку необходимо соблюсти все три вышеупомянутые условия. Ему следует оставить лень. Ему следует всегда от всей души и изо всех сил быть готовым к вознесению мольбы. И в результате Всевышний Аллах изменит его нравственность. तो फिर नादिम हो और अपने किए पर पशेमान हो। तीसरी शर्त अज़्म है, यानी आइंदा के लिए मुसम्मम इरादा करना, पक्का इरादा कर ले कि फिर उन बुराइयों की तरफ रुजू न करेगा।
और जब वो मुदावमत करेगा तो खुदा उसे सच्ची तौबा की तौफीक अता करेगा, यहाँ तक कि वो सय्यात उससे कतन ज़ाइल होकर अखलाक हसना और अफ़ाल हमीदा उसकी जगह ले लेंगे। और ये फ़तह है अखलाक पर, उस पर फरमाया कि इस पर कुव्वत और ताकत। Затем Хазрат обетованный Мессия мир ему уподобил храбрецу того, кто стремится оставить свою дурную нравственность. जैसे फरमाया इन्नल В этой связи обетованный Мессия мир ему изрек: सारी कुव्वतें нашей общине не нужны храбрые борцы, но нам необходимы те, кому по силам изменить свою нравственность. ज़ईफ़ुल बुनियान Поистине не является храбрым и сильным тот, кто в состоянии содвинуть горы. ज़ईफ़ा Нет и еще раз нет. Настоящим храбрецом является тот, अल्लाह से कुव्वत पाने के लिए кому под силу изменить свою нравственность. शराइत को जिन तीनों Так что запомните, शामिल करके вам необходимо потратить все свои силы на улучшение нравственности, मतन मुस्तैद ибо это и является настоящей силой и храбростью. अल्लाह ताला तब्दील अखलाक कर देगा। Затем обетованный Мессия мир ему изрек: нравственность является тем знамением, возразить которому не может никто. कोशिश करना है और जो छोड़ Это и было причиной того, что знамение нравственности было самым большим знамением посланника Аллаха, बहादुर से मिसाल देते мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, из всех дарованных ему знамений. और पहलवानों की ताकत रखने वाले Как об этом изрекается, и воистину ты, несомненно, обладатель высокой нравственности. ऐसी ताकत रखने वाले लोग Все знамения посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, были выше всех знамений предыдущих пророков. और ताकत वाला नहीं, Но знамение его нравственности стояло на первом месте. Другого такого примера нравственности мир не смог и не сможет привести. जो तब्दील अखलाक पर मक़दरत पावे, Я считаю, что знамением каждого человека будут считаться изменение его низкой нравственности на более высокую нравственность. Например, когда человек изменяет свой вспыльчивый и горячий характер на кротость и прощение, или изменяет зависть и жадность на щедрость и сочувствие, несомненно, это является большим знамением. और यही वजह है Изменить самолюбование и самовосхваление на снисходительность и смиренность वसल्लम को тоже будет являться большим знамением. और कभी एजाज अखलाक ही का दिया गया Кто среди вас не желает стать обладателем знамений? के नज़ीम। Я знаю, что каждый желает этого. यूँ तो हज़रत सल्लम Вечным и живым знамением будет являться исправление своей нравственности, सबूत में जुमला ибо это такое знамение, которое никогда не потеряет своего свойства. आपके अखलाकी एजाज Напротив, оно будет оставаться полезным в течение длительного времени. दुनिया की तारीख नहीं बतला सकती, वरना पेश Верующим следует стать теми, кто вершит знамения в глазах народа и своего Создателя, अपने अखलाक सैया को छोड़कर то есть посредством изменений, совершенных в себе, он становится обладателем знамений в глазах народа и в глазах Всевышнего Аллаха. बुराइयां छोड़कर नेकियां अख्तियार करता है, उसके लिए वही Многие из тех, кто не соблюдает божественный закон, не признают никаких знамений. Однако им приходится признать знамения, увидев истинную нравственность. और अफव को इख्तियार करता В жизнеописании многих людей вы можете встретить то, что они приняли ислам только благодаря знамениям нравственности. है, तो बेशक ये करामत है। या अफ को इख्तियार करता है, या इंसाक को छोड़कर सखावत और हसद की बजाय हमदर्दी हासिल करता है, तो बेशक ये करामत है। और ऐसा ही खुद सताई और खुद पसंदी को छोड़कर जब इनकिसारी और फिरौतनी इख्तियार करता है, तो ये फिरौतनी करामत है। बस तुम में से कौन है जो नहीं चाहता कि करामाती बन जावे? मैं जानता हूँ हर एक यही चाहता है। तो बस ये एक मदामी और ज़िंदा करामत है। इंसान अखलाकी हालत को दुरुस्त करे, क्योंकि ये ऐसी करामत है जिसका असर कभी ज़ायल नहीं होता, बल्कि नफ़ा दूर तक पहुँचता है। Святой Хазрат, обетованный Мессия мир ему, произнес эту пламенную речь с большой убежденностью. के नज़दीक अहले करामत Несколько сикхов ворвались в это собрание, будучи пьяными и одетыми в грязные одежды. एक अहले करामत हो Они несли всякую чушь, и была опасность того, что они могут испортить это райское собрание. जाए, पसंदी को छोड़कर इनकिसारी इख्तियार Однако наш истинный лидер, мир ему, на практике явил знамение истинной нравственности, о которой он говорил. छोड़ के हमदर्दी की आदत पैदा करके ये खूबियाँ इख्तियार
Многие из них ощутили на себе такое сильное ее влияние, что начали страстно рыдать. В итоге полицейские схватили этих дерзких людей и преподали им урок, подвергнув наказанию. Затем, рассказывая о разных причинах верований, обетованный Мессия мир ему изрек: «Божьи знамения не оказали никакого влияния на нечестивых людей, которые были противниками пророков и особенно посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И они так и не смогли уверовать в них. Их не смогли успокоить знамения и чудеса. Но эти люди признали истинность посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, увидев его высокую нравственность. Чудеса нравственности могут совершить то, что не в силах совершить могущественные знамения. Это и означает то, что стойкость выше любого чуда. Убедитесь на собственном опыте, какие чудеса является стойкость. По сравнению со стойкостью, чудеса не притягивают к себе никакого внимания, особенно в нынешние времена. Однако, если кто-либо узнает о чьей-либо нравственности, вы увидите, какое внимание будет к нему со стороны людей. Это не будет секретом ни для кого. Высокая нравственность поражает даже тех людей, которые не удовлетворяются, увидев множество знамений. Дело в том, что некоторые люди обретают веру, увидев лишь видимые знамения и чудеса. Другие же обретают веру, увидев истину и глубокие знания. Однако большинство людей обретает хорошие наставления и спокойствие благодаря высокой нравственности. И сегодня многие, кто принял Ахмадият, приняли его, попав под влияние высокой нравственности какого-то мусульманина Ахмади, либо на них повлияла высокая нравственность всей общины в целом. Одним словом, каждый мусульманин Ахмади должен стремиться к увеличению своей богобоязненности и нравственности. В этом и заключается его религиозная обязанность. Таким образом, он станет причиной исправления других людей. Поэтому каждый мусульманин Ахмади должен следить за своей нравственностью. मगर अक्सर वो लोग होते हैं जिनकी हदायत और तसल्ली का मूजिब अखलाक फाजला और इल्तिफात होते हैं। बेशुमार लोग आजकल भी अहमदियत में दाखिल होते हैं किसी न किसी अहमदी के अखलाक से मुतासर होकर या मजमूई तौर पर जमात के अखलाक से मुतासर होकर। Далее обетованный Мессия мир ему, повествуя о способах веры, изрек: «Желание того, чтобы Всевышний Аллах исправил вас, и приложение всех своих сил на этом пути, есть путь веры. В хадисе сказано, что Всевышний Аллах не делает напрасным поступок того, кто с убежденностью поднимает руки для вознесения мольбы. Так что вы должны просить Бога с убежденностью и искренним намерением. Я еще раз обращаюсь к вам с наставлением. Вы сможете показать свое чудо только посредством вашей высокой нравственности. Если кто-то из вас говорит, что не желает быть обладателем чудес, то он обманут сатаной. Здесь я не имею в виду чудеса высокомерия и надменности. Посредством чудес люди, обретая наставление, постигают истину, правдивость и суть ислама. Я еще раз повторяю, что высокомерие и надменность не входят в число чудес нравственности. Это внушение сатаны. Обратите внимание на десятки миллионов мусульман, проживающих в различных уголках земли. Разве они стали мусульманами посредством страха перед мечом и насилием? Нет, это абсолютно неверно. Их привлекло к исламу влияние его чудес. Чудеса бывают разными. Среди них есть чудо, называемое нравственностью. Она успешна на любом поле деятельности.
Те, кто принял ислам, увидели чудеса праведников, которые оказали на них влияние. Они смотрели на ислам взором уважения и не видели в нем никакого насилия. Многим именитым исследователям из числа англичан пришлось признать, что люди были вынуждены принять ислам по причине его истинного духа. Он был настолько мощным, что заставил другие народы принять его. फरमाते हैं कि बड़े-बड़े मुहक्किक अंग्रेज़ों को ये बात माननी पड़ी है कि इस्लाम की सच्चाई की रूह ही ऐसी कवी है जो गैर कौमों को इस्लाम में आने पर मजबूर कर देती है। इस बात को बयान फरमाते हुए Затем Хазрат Обетованный Мессия мир ему сказал о том, что нравственность тоже относится к уделу. Если кто-то проявляет нравственность, то это означает, что он расходует удел Всевышнего Аллаха, подобно тому, как он расходует свои финансовые средства на пути Аллаха. Это также относится и к практической части проявления богобоязненности. В этой связи Обетованный Мессия мир ему изрек: обычные люди под уделом понимают средства пропитания. Это неверно. Ведь под уделом понимаются и силы, дарованные человеку. Они тоже относятся к уделу. К уделу можно отнести также знания, искусство, глубокое понимание истины. С материальной точки зрения к уделу можно отнести имущество и достаток. Все это можно отнести к уделу. Обладание властью тоже входит в удел. Образцовая нравственность тоже относится к уделу. Всевышний Аллах изрекает: «И расходуют из того, чем мы их наделили». То есть из хлеба расходуют хлеб, из знаний – знания, из нравственности – нравственность. Всем хорошо известно, что знания передаются. Запомните, скупым является не только тот, кто не дает из своего имущества тому, кто имеет на это право, но и тот, кто не учит других тем знаниям, которые были даны ему Всевышним Аллахом. То есть скупость имеет много видов. Всякий, кто не делится своими способностями или богатством, является скупцом. Затем Обетованный Мессия мир ему изрек: опасение потерять уважение и авторитет, если другие люди овладеют его знанием, и он станет меньше зарабатывать, это является ширком, предание Аллаху за товарищей. Так как в этой ситуации он принимает свои знания и искусство за Бога, который дарует удел. Точно так же и тот, кто не использует свою нравственность, тоже является скупым. В отношениях с людьми следует использовать прекрасную нравственность, которую по своей милости даровал вам Всевышний Аллах. Эту нравственность следует использовать в отношении Его творений. И, увидев эту нравственность, люди будут стараться воссоздавать в себе такую же нравственность. Нравственность означает не только использование мягких слов и приятная речь. Напротив, мужество, человечность, целомудрие, то есть все способности, которыми одарен человек, в действительности являются нравственными способностями. Их уместное использование приводит к нравственности. Уместное использование гнева тоже будет считаться нравственностью. Обетованный Мессия мир ему наставляет свою общину относительно проявления высокой нравственности и духовного преобразования, изрек: человек, который показывает своему соседу изменение своей нравственности, подобен тому, кто показывает чудо. Этим он оказывает очень большое влияние на своего соседа. Нашу общину обвиняют в том, что мы проявляем гнев и являемся лживыми. Нам неизвестно, увеличивается их обвинение или нет. Но разве они не испытывают стыда за свои слова, видя, что люди принимают эту общину, считая ее лучше всех? Те, кто принимает общину, подобны тому сыну, который поддерживает добродетельную репутацию своего отца. Ибо тот, кто приносит обет верности, подобен верному сыну.
Поэтому святые супруги посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, называются матери верующих. Словно посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, стал отцом всех верующих. Биологический отец приводит человека в этот мир и становится причиной возникновения его физической жизнедеятельности. Однако его духовный отец возносит его на небеса и приводит его к подлинной цели его жизни. Разве нам нравится, когда чей-либо сын позорит своего отца? Или он посещает падших женщин, или играет в азартные игры, или пьянствует? Либо вытворяет такие вещи, которые позорят его отца. Мне известно, что нет ни одного человека, которому бы это понравилось. Однако вы не можете удержать языки людей, если порочный сын совершит такое. Люди станут говорить, что сын некого человека совершил те или иные порочные поступки. Таким образом, этот порочный сын сам становится причиной позора своего отца. Также, если кто-либо присоединится к этому движению и не будет думать о его чести и уважении, и выступит против него, то он будет спрошен Всевышним Аллахом. Этим он не только вовлечет себя в погибель, но и станет плохим примером для других и лишит их счастья и наставления. Поэтому просите помощи у Всевышнего Аллаха настолько, насколько у вас хватит сил. Постарайтесь приложить все свои силы, чтобы избавиться от всех своих недостатков. С правдивостью и убежденностью поднимите свои руки, дабы вознести мольбы, когда вы будете бессильны сделать что-либо сами. Ибо руки, поднятые среданиями и правдивостью, никогда не возвращаются пустыми. Мы утверждаем, основываясь на своем опыте, что Богом приняты и принимаются тысячи молитв, вознесенных нами. Поистине является скупым тот человек, который не сочувствует своим соплеменникам. Если я вижу путь, в котором есть добро и благо, моей обязанностью является сообщить об этом громким голосом. Не следует обращать внимание на то, примут ли это или нет. Одним словом, наши поступки должны доказать то, что мы совершили святые преобразования внутри себя только после принесения обета верности. Вы должны сообщить об этом людям. Это и есть способ проповедования. Пусть Всевышний Аллах одарит нас возможностью совершать в себе святые преобразования, следуя по пути богобоязненности. Пусть Всевышний Аллах одарит нас возможностью всегда проявлять богобоязненность, следуя примеру посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Пусть Всевышний Аллах одарит нас возможностью жить согласно желанию обетованного Мессии, мир ему. Аминь. कि हर वक्त इजहार की तौफीक अता फरमाए और हम हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की ख्वाहिश के मुताबिक ही अपनी ज़िंदगियाँ गुजारने वाले हों। नमाज के बाद मैं 2 जनाज़े गायब भी पढ़ाऊँगा। एक है मुकर्रम। После пятничной молитвы я совершу заупокойную молитву Джаназа Гаиб в отсутствии тела покойного по 2 членам нашей общины. Одним из них является господин Лютфур Рахман Хан, сын господина Атау Рахмана из США. Он скончался 27 мая 2017 года. Инна лилляхи ва инна иляйхи руджун. Он был родом из Пхери. Его дед, господин Мия Карамудин, был сподвижником обетованного Мессии мир ему. Его дед принес свой обет верности в 1894 году. В то же самое время обет верности принесла и его жена, госпожа Тала Биби. Но, наверное, она не уверовала полностью в имам Махди. Она увидела сон, и, услышав об этом сне, обетованный Мессия мир ему сказал: «Женщина, которая видела этот сон, не обладает совершенной убежденностью. Если она уверует в меня полностью, Бог одарит ее сыном». После этого Всевышний Аллах одарил ее сыном, который был назван Атау Рахман. Он и стал отцом Лютфур Рахман Хана. Он в течение длительного времени работал учителем в школе, он преподавал естественные дисциплины. Я тоже был его учеником. Ему также посчастливилось служить в офисе Худам аль-Ахмадия. Он также был редактором газет «Аль-Минар» и «Халид».
Затем он в течение длительного времени работал учителем в школе в Сьерра-Леоне. Он обладал ораторской способностью. Его речи часто публиковались в газетах. Господин Махмуд Муджиб Асгар пишет: «Однажды он приехал в Пакистан. В это время я, находясь в библиотеке Ахмадийского халифата, искал некоторые ссылки. Он сказал мне: в США я обычно посылаю свои статьи, в которых содержится ответ на обвинения против ислама. Редакторы публикуют мои статьи без изменений. Сейчас мне необходимо найти некоторые ссылки». Господин Атоль Маджуб Рашид пишет, что он много читал и имел глубокие знания в религиозных вопросах. Он очень хорошо знал английский язык. Он написал множество научных статей на языке урду. Он имел страсть находить новые научные исследования. Он постоянно изучал книги общины. Он был ученым человеком. Он был из тех, кто вовремя находил ответы на вопросы. Господин Халиль Мубашир, старший миссионер Сьерра-Леоне, пишет: «Мы прожили вместе 20 лет. Я знал его очень близко. Он был высоконравственным человеком, он был смиренным человеком. Он обладал таким смирением, что мне очень трудно описать его. Он был бескорыстным человеком, и это не преувеличение. Он в действительности был таким. Всевышний Аллах одарил его ораторскими и писательскими способностями. Вначале он работал учителем в школе и затем стал директором этой школы. Все свои обязанности он выполнял наилучшим образом. Молясь, он всегда рыдал. Он всегда благодарил Всевышнего Аллаха за все блага, дарованные ему. Он вовремя оплачивал свои финансовые взносы. Он очень сильно любил институт Ахмадийского халифата. В 1988 году Хазрат IV халиф обетованного Мессии, да будет с ним милость Всевышнего Аллаха, совершил служебную поездку в Сьерра-Леоне. В это время он много работал. Он проявлял такое сильное почтение к хузуру, что это стало примером для других. Он также приезжал и сюда. Он с давних пор имел со мной связь, однако после того, как я стал халифом, он стал относиться ко мне по-другому. Миссионер по имени Фазиль Ахмад пишет: «Однажды в деревне Манадбо один христианский миссионер собрал людей и стал говорить о своих знамениях. Он говорил людям о своих выдуманных знамениях, и мусульман Ахмади очень обрадовало, что господин Лютфур Рахман хан ответил на все его вопросы в письменном виде, а у христиан это вызвало беспокойство. Пусть Всевышний Аллах простит его и окажет ему свою милость. Пусть Всевышний Аллах одарит возможностью его детей продолжить его благие деяния». Имя второго покойного, по которому будет совершена заупокойная молитва, господин Умар Ахмад. Он был сыном покойного доктора Мирзы Мунаввар Ахмада. Он скончался в Равве в 2 часа дня 5 июня 2017 года в больнице кардиологического института Тахир. Он был моим соратником и другом с детства. В детстве мы вместе играли. Он обладал многими хорошими качествами, несмотря на то, что мы были родственниками и друзьями с детства. После того, как я стал халифом, он стал проявлять ко мне особое уважение. Его поведение стало примером для других. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степени в раю. Он сочетался браком с госпожой Аматуль Кафи, дочерью господина майора Саида Ахмада. Она была внучкой господина Мир Мухаммад Исхака. Их никах прочитал Хазрат третий халиф обетованного Мессии, да будет с ним милость Всевышнего Аллаха. Покойный имел 5 детей.
3 дочери и 2 сына. Самая младшая дочь является членом движения Вакф-э-Науф. Она очень хорошо работает в редакции журнала «Обзор религии». Еще одна его дочь, доктор Фариха, в настоящее время живет в Лондоне. Она супруга господина доктора Хамада. Кроме этого, она служит на разных должностях в женской организации. Здесь также живет одна из его сестер по имени Аматуль-Хай, супруга господина доктора Аллахана. Она тоже служит общине. Покойный имел желание посвятить свою жизнь религии. В начальный период моего халифата он приехал сюда и признался мне в том, что он уже давно желает посвятить себя религии, и что он уже написал об этом общине. Я лично принял его посвящение, поскольку знал о его способностях. Я назначил его на пост заместителя президента по общим вопросам Ахмадийской мусульманской общины в Рабе. По милости Всевышнего Аллаха, он прекрасным образом исполнял свои обязанности. Его супруга написала, он сообщил мне о том, что его посвящение принято. Я лично наставлял его в том, как нужно работать. Члены общины, находящиеся далеко от Рабвы, жаловались, что их никто не посещает. Я сказал ему, что их обязательно следует посетить. Он исполнял эту обязанность до самого своего последнего вздоха. Бедные люди, проживающие в этих отдаленных кварталах, были очень рады ему. Он был смиренным человеком, он очень быстро вникал в суть вопроса и принимал нужные решения в трудных ситуациях. Руководитель общины по общим вопросам написал: «Все трудные семейные конфликты я всегда поручал ему. Он всегда выносил такие решения, которыми были удовлетворены обе группы конфликтующих. Некоторые люди настаивали на том, чтобы он стал их судьей, поскольку он всегда давал возможность высказаться представителям обоих групп и только после этого выносил решение. Он был ласков как к своим, так и к чужим детям. Его любовь к институту Ахмадийского халифата была бесподобной. Все его друзья, супруга и дети написали о том, что в последние дни он болел раком. Однако он приходил в офис, как только чувствовал себя лучше. Он сделал это по моему указанию. Когда он недавно был здесь, я сказал ему, что не следует прекращать посещение офиса. Поэтому он не обращал внимания на свою болезнь и постоянно посещал офис. Он в полной мере исполнял все свои обязанности. Его дочь говорила, что когда он находился здесь, местные врачи также осматривали его. Врачи сообщили ему о том, что его болезнь очень опасна. Однако он сказал, что Аллах является также и исцеляющим, и я не волнуюсь об этом. Я буду жить столько, сколько позволит Всевышний Аллах. Врач, услышав это, очень удивился и сказал, что обычно при такой болезни люди проявляют очень сильное беспокойство, но этот человек очень смелый. Доктор Нури также пишет, у него было 3 болезни – диабет, кардиологическая болезнь и рак. Однако он очень мужественно боролся с 3 этими болезнями. Он был высоконравственным человеком. Я не слышал, чтобы он жаловался. Он всегда говорил «хвала Аллаху». Если к нему приходил посетитель, он сразу же указывал ему на стул, приглашая его сесть. Господин Камар Сулейман пишет, когда умер Хазрат 4-й халиф обетованного Мессии, да пребудет с ним могучая помощь Всевышнего Аллаха, он передал мне конверт, на котором было написано 5-му халифу обетованному Мессии. Он сказал мне, передайте это письмо тому, кто будет избран 5-м халифом. Это мой обет верности ему. Он был убежден в том, что система Ахмадийского халифата является истиной, и она будет продолжаться. Руководитель общины по общим вопросам пишет о том, что он обладал многими хорошими качествами. Когда ему поручалось какое-то дело, он не мог спокойно сидеть, пока не выполнял его. Также и другие люди написали о том, что он был смиренным человеком и любил всех. У него была особенная любовь к институту Ахмадийского халифата. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степени в раю, пусть Всевышний Аллах продолжит его дело в его потомстве. Пусть Всевышний Аллах одарит их возможностью крепкой связи с институтом Ахмадийского халифата. बावजूद बीमारी के बड़े मेहनत से अपने काम को सरंजाम दिया। इनकी बेटी कहती हैं यहाँ जब आए हैं डॉक्टर ने देखा और उसने कहा कि आपकी बीमारी बड़ी ख़तरनाक है, तो उन्होंने कहा कि ठीक है, अल्लाह ताला ने
शिफा देने वाला है, तो जितना चाहेगा वो मुझे ज़िंदगी देगा और मुझे कोई इस पर फिक्र नहीं है। तो यहाँ डॉक्टर था अंग्रेज़, वो भी हैरान रह गया कि बड़े ऐसे मरीज़ पास तो घबरा जाते हैं, लेकिन ये तो बड़े हौसले से बात कर रहे हैं। इसी तरह डॉक्टर नूरी साहब भी लिखते हैं कि इनको 3 अमराज लाहक थी, डायबिटीज़ भी थी, दिल की बीमारी भी थी, उसके बाद कैंसर की बीमारी भी थी, जिगर का कैंसर था, लेकिन बड़ी हिम्मत से सारी बीमारियों को उन्होंने फेस किया। नूरी साहब कहते हैं बाज़ आला अखलाक के मालिक थे जो मैंने इनकी बीमारी के दिनों में मुशाहिदा किए। कभी कोई शिकवा ज़ुबान पर नहीं लाए, हमेशा यही कहते थे अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। डॉक्टर या मेहमान उन्हें मिलने आते तो इशारे से पास बैठने का कहते। कमर सुलेमान साहब कहते हैं कि जो मुंशी राबे की वफ़ात हुई है, मैं लंदन आ रहा था तो मुझे एक बंद लिफाफा दिया जिस पर लिखा था कि वो खिदमत खलीफतुल मसीह खामिस, और साथ कहा कि ये मेरा बैत का ख़त है, जो भी खलीफा मुंतखब हो उसकी खिदमत में पेश कर देना। एक यकीन था कि खिलाफत का निज़ाम जो है जारी है और हक है। सदर उम्मी साहब भी लिखते हैं कि बहुत खूबियों के मालिक थे और जो भी काम सुपुर्द किया जाता जब तक वो करके रिपोर्ट ना दे देते चैन से नहीं बैठते थे। इसी तरह बाकी लिखने वालों ने भी बेशुमार लोगों ने ख़त लिखे हैं, इनकी आजिज़ी इनकी सारी और मोहब्बत से पेश आना और खिलाफों से ख़ास ताल्लुक़ के बारे में सब ने लिखा है। अल्लाह ताला इनके दर्जात बुलंद फरमाए और इनके बच्चों को भी इनको इनकी नेकियों को जारी रखने और खिलाफों से वाबस्ता रहने की तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इबादल्लाहि रहिमकुमुल्लाह इन्नल्लाहा यअमुरु बिल-अद्लि वल-इहसान व ईताइ ज़िल-क़ुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल-मुनकरि वल-बग़य य'iज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून। उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरुकुम वद्'ऊहु यस्तजिब लकुम